Если ваша кошка кашляет, это может быть признаком различных проблем со здоровьем, таких как респираторные инфекции, ринит, бронхит или пневмония. Кошки могут реагировать на аллергены в окружающей среде, такие как пыль, пыльцу, плесень или дым. Некоторые паразиты, также как глисты или демодекоз, могут вызвать кашель у кошек. Некоторые сердечные заболевания могут вызвать кашель из-за накопления жидкости в легких. Кошки также могут страдать от астмы, что может привести к приступам кашля. Если кошка проглотила какой-то предмет или часть предмета, это может привести к раздражению дыхательных путей и кашля. В редких случаях кашель может быть связан с опухолями в легких или гортани. Если ваша кошка кашляет, особенно если это продолжается или сопровождается другими симптомами, такими как слабость, потеря аппетита, затрудненное дыхание или выделение слизи или крови из носа или рта, важно обратиться к ветеринарному врачу.